Ураганный ветер, фонтан, да? Ты ближе к фонтану лучше не подходи, тебя сразу мочит. Фонтан с города. Если мы закрыл ураганный ветер, фонтан с города. Смотри, да, мокрышная. Лучше к этому фонтану не подходить, потому что будешь весь мокрый. Просто вода, ветер распыляет брызги фонтана. Ураганный ветер, фонтан, да? Ты мокрый, блядь, сидишь. Вот маленькие фонтанчики еще можно, а это вот фонтан Дом Совета 21 июля. Надо еще подымем. Ну, поехал, я хочу... И поехал, да? Вот сейчас в это время опасно подходить. Смотрите, как... О, блядь, вон, на. Вот такой ветер у нас 21 июля. Ну, я уже мокрый, да? Смотри, опа, красавица, блядь. Ай, блядь, на меня летит вода, блядь. Ураганный ветер, фонтан. От города. Смотрите, все мокрое, да? Блядь, я пиздец, я боюсь к нему подходить. Закрыл 21 июля, поднимается ветер сильный. И фонтан просто раскидывает воду вокруг себя. Вот и все. Ну как красиво фонтан. Ох, ураганный ветер в город. Фонтан. О, блядь, можно так поближе. Можно подойти поближе, да, но боюсь, буду мокрым. Длительное время это музыкальный фонтан. Как не, как стандарт.